Появилась команда, то, что я говорю всегда, ребята выходя на поле, они играют друг за друга, и действительно они сплочены на поле. Я рад этому. Я говорил неоднократно, что иногда может не быть результата, но если виден прогресс в игре футболиста, видно их взаимопонимание, то, наверное, первый шаг сделан, сделан правильно. И сейчас я это вижу, плюс добавился результат, и, конечно, есть какое-то понимание болельщиков, что мы двигаемся в правильном направлении, а то, что это только начало пути, мы все это понимаем, и никто не собирается останавливаться. Сейчас ребята получают удовольствие от игры, не только проделывают огромную работу, а то, что они проделывают огромную работу и физическую, и умственную, и действительно это видно. Плюс этому игра приносит удовольствие, наверное, без этого сложно представить успешную команду, если ты только выходишь на поле и работаешь, наверное, эта работа должна тебе приносить, приносить удовольствие, и я вижу, что это есть, поэтому, наверное, они высказываются о том, что действительно сейчас э, не то время, чтобы закончить, потому что они только почувствовали вкус игры, вкус побед. По всем показателям он лидер, и я рад, что его игра изменилась. Он действительно сейчас стал более э, многогранен на поле. Он не только берет мяч, не только может забить мяч, не только может э, отдать голевую передачу. Он действительно лидер на поле. Он может делать все, если у него есть настроение, если у него есть желание. А в последних играх я его вижу. В первую, в первую очередь желание играть на команду. Не только забить мяч и стать лучшим бомбардиром. Хотя. Эта задача, наверное, у него всегда стоит перед ним, потому что уровень его игры, он, он очень высок. И он всегда стремится, так же, как мы играли с Андреем Шевченко, мы всегда стремились забить как можно больше. Но э, то, что он играет на позиции полузащитника и столько мячей и дает передач, конечно, это, это ведущий игрок нашей команды. У нас на Украине очень много талантливых ребят, им нужно давать шансы в первую очередь. Нужно правильно направить работу в академии футбола, чтобы к нам приходили футболисты, которые уже подготовлены. И я уверен, что то, что мы сейчас делаем и пытаемся что-то изменить и в Академии, и в молодежных командах, это первый шаг. И я надеюсь, что он пойдет на пользу всей структуре Динамо.